Добрый день. Добро пожаловать. Это единственное слово, которое я умею говорить. Vous allez bien? Поживаете хорошо? Vraiment bien. Действительно хорошо? Moi, je m'appelle Alain Mounouri, Меня зовут Алан Мунари, j'ai 53 ans. мне 53 года. You want me to do it in English? Хотите, чтобы я говорила на английском? Okay. I understand mostly. Ok. Et j'ai un master de sciences et je suis un ingénieur nucléaire à l'origine. И я магистр по специализации инженеринга, и я радиоактивное направление. Et j'ai été invité comme vous il y a un peu plus de 25 ans en France. И так же, как вы, я был когда-то во Франции приглашен на такое же мероприятие 25 лет назад. Et ça a complètement changé ma vie. И это полностью изменило мою жизнь. Je pensais, moi, faire mon métier pendant une trentaine ou une quarantaine d'années. Я думала, что я буду заниматься своей настоящей профессией 40-30 лет. Et j'ai déjà pris ma retraite il y a un peu plus de 22 ans. Но уже 22 года назад я вышла на пенсию. J'avais 33 ans. И мне тогда было 33 года. Donc je vis, comme il le dit, entre les États-Unis et le Costa Rica. И как уже сказал мой друг, я живу между Коста-Рико и Соединенными Штатами. Et moi, je suis un fou de voyage, je suis un fou de 4x4. И я обожаю путешествия, я просто обожаю джипы. Et j'en suis à 54 pays que je visite en passant 3 mois à chaque fois à me promener. И я в 43 странах, в которых путешествую, и я очень много времени провожу за рулем. Mais là, on m'a demandé de venir à Moscou. Но тут меня попросили приехать в Москву. Il fait froid chez vous. И очень холодно у вас. Еще не холодно. Ah, je sais, c'est ça Да, qui я знаю это. fait. Chez moi, il fait 32. И у меня там дома 32 градуса, поэтому Je ne suis pas habitué au froid. я совершенно не привыкший к холоду. А за рулем тут как? Et est-ce que vous conduisez ici? Non, non. Нет. Нет. non, А мы только путь. Et nous, on conduit facilement. Ouais, ouais. Moi, le plus froid chez moi, depuis 20 ans, c'est 23 degrés la nuit. Самое холодное, что в моих краях я за всю свою жизнь видела, это плюс 23 градуса. Donc ici, j'ai froid. Поэтому здесь мне холодно. А мы минус 35 ходили на работу. Et nous, on va travailler à moins 35. В Ouais, Москве. ouais. В Москве. Moi, je travaille à plus 35, je me plains pas. Да, ну я тоже плюс 35 работаю, не жалуюсь. Donc, on va parler d'une entreprise ce soir. Поэтому мы будем с вами говорить о компании сегодня. Et aujourd'hui, on n'est pas plus intelligent, on est plus informé. Je pense que tout le monde a... На сегодняшний день мы не стали более умными, но мы стали более информированными, потому что у каждого из нас Ça есть... fait Internet, ça fait tout, vous pouvez chercher après. Donc, vous les regarderez ce soir, parce que vous donnez plein d'informations. Интернет и все такое, у нас есть инструменты для поиска в интернете, поэтому все, что вы сегодня услышите, вы можете потом пойти проверить. Et on va parler de santé cellulaire. Мы сегодня будем говорить о клеточном здоровье. Alors, c'est quelque chose qu'il y a quelques années, je connaissais pas du tout. И это именно то, что несколько лет назад я не знал совершенно. Alors, on sait qu'aujourd'hui, la science a évolué Мы знаем, что на сегодняшний день наука, она прогрессирует, et que le corps humain est une machine assez particulière et merveilleuse. и что наше тело, человеческое тело, это такая машина, прекрасная машина. Et on sait qu'on est composé aujourd'hui environ de 100 000 milliards de cellules. И мы знаем, что на сегодняшний день мы из 100 тысяч миллиардов клеток состоим. Sans qu'on ait besoin de faire quoi que ce soit, juste manger, boire, dormir, respirer. И нам нужно только очень мало дышать, двигаться, кушать, потреблять еду. Notre corps se régénère en permanence. И наше тело, оно само восстанавливается постоянно. Et si on écoute aujourd'hui la science, ils disent qu'on serait capable de vivre jusqu'à 120 ans. И если мы сейчас послушаем научных работников, то они говорят, утверждают, что мы можем жить до 120 лет. Et c'est pas ce qui se passe. Но этого не происходит. Est-ce qu'il y a des gens, je vais vous montrer quels sont les gens qui ont moins de 37 ans là ce soir? У меня будет сейчас глупый вопрос. Кому-то здесь уже есть 37 лет? Конечно. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Si on revenait non pas 2000 ans en arrière, hein, mais 200 ans, И если даже мы вернемся в прошлое, даже не на 2000 лет, а на 200 лет назад, la moyenne était 37 ans. то тогда средний прожиточный уровень был 37 лет. Si on revient au XVIIIe siècle, c'était 24 ans. А в 18 веке он был 24 года. Et vous avez tous vu que c'est passé à 50, à 60. И мы все видели, что он увеличился на 50, на 60 лет. En Russie, je crois que pour les hommes, c'est 63, pour les femmes, 69. И мне кажется, в России, да, сейчас 63 для мужчин и 69 для женщин. En France, c'est 76 pour les hommes, 80 pour les femmes.
И во Франции 76 и 80 для женщин. Et aujourd'hui, je sais que vous connaissez quelqu'un qui a 65, qui a 70, qui a 80, peut-être même 90. И сегодня вы наверняка знаете кого-то, кому 65 лет, кому 70 лет, кому 80, 90. On arrive à vivre de plus en plus vieux. Потому что мы живем все дольше и дольше. Maintenant, ce que je vais partager avec vous, И что я хочу с вами, чем хочу сейчас поделиться сегодня, ce sont les obstacles au bien-être. это то, что нам мешает чувствовать себя хорошо. On ne les a pas inventés, vous les trouvez par Internet, c'est la science qui les a découverts. Мы их не придумали, да, это наука выявила все, можете сами в интернете проверить. Et ils disent que si on ne va pas jusqu'à 120 ans, c'est parce qu'on a des carences en micronutriments. И они нам говорят, что если мы не доживаем до 120 лет, это потому что у нас есть нехватка микроэлементов, On a une intoxication cellulaire, у нас идет интоксикация клеточная, on a une mauvaise hydratation плохая гидратация, et on a une perte d'énergie sur nos cellules. и мы теряем постоянно энергию своих клеток. Alors on va les détailler ensemble parce qu'il faut comprendre. Мы немножечко сейчас углубимся в детали, потому что это нужно понять. Si on regarde aujourd'hui, vous allez voir partout, vous verrez qu'une pomme en 1950, И вы можете везде на этом подтверждение найти, что одно яблоко в 1950 году contenait un montant de vitamine C qu'aujourd'hui est 100 fois plus inférieur. и содержало столько витамина С, сколько на сегодняшний день содержит 100 яблок. Une assiette d'épinards en 1950 contenait le fer qu'on avait besoin pour la journée. Тарелка шпината, допустим, в 1950 году содержала столько железа, сколько у нас была суточная доза. Et aujourd'hui, il faudrait 75 assiettes d'épinards. А на сегодняшний день нужно съесть 75 тарелок из шпината, чтобы получить эту суточную дозу. Alors qui aujourd'hui a mangé ces 100 pommes et ces 75 assiettes Ну и кто d'épinards? на сегодняшний день сможет съесть 100 яблок и 75 тарелок шпината? Alors pour contrecarrer ce manque de nutriments, И для того, чтобы противостоять этой нехватке микроэлементов, vous avez vu apparaître il y a un peu plus de 20-25 ans, вы заметили, что где-то 20-25 лет назад появились dans vos supermarchés, un premier rayon de compléments nutritionnels. в ваших супермаркетах в первых рядах появились БАДы, биологические добавки к пище. Aujourd'hui, chaque supermarché a 3-4 rayons. На сегодняшний день уже и 2, и 3 ряда в магазинах Il y a des занимают magasins, биологические добавки. il y a des magasins de la nutrition, Есть целые специальные магазины Des- питательные, des nutritionnistes. и нутриционисты, нутрицепты, то есть профессии такие появляются. Aujourd'hui, on sait que la nourriture, de par la production rapide et tout ce qu'on veut, n'amène plus ce qu'il faut au corps. На сегодняшний день мы знаем, что продукция, которая сейчас выпускается с помощью вот этого быстрого приготовления, заморозки, она больше не приносит нам тех микроэлементов, которые нам нужны. Alors on sait que les gens retournent au petit commerce, au petit marché, même à faire leurs légumes dans le jardin. И мы видим, что сейчас люди стараются покупать в каких-то маленьких магазинчиках, в каких-то других местах и сами выращивать уже свои продукты. Mais on a toujours des carences. Но все-таки мы продолжаем иметь нехватку. Et je peux vous dire, moi qui vis aux États-Unis, И я вам могу сказать, как человек, который живет в Штатах, 45% de la population américaine qui meurt de carences alimentaires. что 45% населения Америки умирают от дефицита питательных веществ. Alors que c'est le péril d'opulence. Хотя у них еды более чем достаточно. Le deuxième obstacle, c'est l'intoxication cellulaire. Значит, второе препятствие – это интоксикация Je vais vous клеточная. donner deux chiffres, ça va être très rapide. Я вам дам буквально 2 цифры, все будет очень быстро. En 1930, on produisait 1 million de tonnes de produits chimiques sur notre planète. В 1930 году на нашей планете производился 1 миллион тонн химических веществ. L'année dernière, il a été produit 544 millions de tonnes sur notre planète. В прошлом году было подсчитано, что производится 500 миллионов 454 Химических. химических веществ. Répartis entre l'eau, l'air, la terre, le sol. Эти химические вещества, они распределяются и в воздухе, и в воде, и везде, и в почве. Sans compter la pollution sonore, la pollution électromagnétique des téléphones, des webs, des fréquences. И уже не считая то электромагнитное загрязнение, которое мы получаем от телефонов, от интернета, от радиоволн и электромагнитное. Et même si vous ne connaissez pas la chimie, je suis sûr que vous avez tous entendu parler des perturbateurs endocriniens. И даже если вы ничего общего не имеете с химией, ничего о ней не знаете, то я думаю, вы слышали уже о эндокринной недостаточности. Voire même peut-être des nanoparticules. Либо, возможно, вы уже слышали про наночастицы. Tout ça est en train de nous polluer chaque jour. И вот это каждый день загрязняет нас. Le troisième point, c'est l'eau. И третье, что я хотела бы сказать, это вода. On pourrait se passer de boire, de manger pendant quelques semaines, Мы могли бы не есть несколько недель,
Mais passez-vous de boire pendant une semaine, vous n'êtes plus de ce monde. Но если вы не будете пить одну неделю, то вас уже среди живых не будет. L'eau, c'est la vie. Потому что вода – это жизнь. C'est notre premier aliment, Это наше первое питание premier médicament. и наше первое лекарство. C'est vos larmes, votre salive, vos urines, votre transpiration. Это ваши слезы, ваша слюна, ваш пот, ваша урина. C'est 99%, plus de 99% de nos cellules. Это 99% всех наших клеток. Et l'eau est en train de changer sur notre planète. И вода на нашей планете сейчас постоянно меняется. De ce que j'ai entendu, apparemment, l'eau du robinet à Moscou, il ne faut pas la boire. Из того, что я слышала, вода из-под крана в Москве, ее вообще нельзя пить. Mais pareil en France, pareil aux États-Unis. И то же самое происходит во Франции, то же самое в Штатах. Alors de plus en plus de gens se retournent vers les bouteilles minérales. И поэтому что делают люди? Они все больше и больше идут в сторону бутылок питьевой воды. Et là, je vous demanderai d'aller vérifier sur Internet ce qu'on dit sur les bouteilles minérales. Ну и теперь я прошу вас, пойдите и посмотрите в интернете, что пишут про эти бутылки минеральной воды. 97% des bouteilles plastiques sont toxiques. 87% бутылок, пластиковых бутылок для воды, они токсичны. Elles contiennent bien H2O, c'est-à-dire l'eau. Они, конечно же, там бутылки эти содержат H2O, то есть воду. Mais chaque bouteille d'un litre et demi contient entre 4000 et 25 412 dérivés chimiques. Но каждая бутылка, вода в этой бутылке содержит от 5000 до 24 тысяч разных химических элементов. À la vôtre. За здоровье за ваше. Et le point numéro 4, c'est le manque d'énergie. И значит, четвертое препятствие – это недостаток энергии. Et vous en connaissez sans doute les raisons et vous en connaissez sans doute autour de vous, puisque une personne sur trois a des troubles de sommeil. И вы наверняка знаете об этом, знаете причины сами, и вы наверняка люди вокруг вас, у очень большого количества проблем со сном. Si ce n'est pas vous, c'est votre voisin, votre père, votre mère ou un ami. И даже если это вас лично не касается, то у вас есть сосед, у вас есть друг, у вас есть папа, мама. Maintenant, on parle de plus en plus de stress constant, des gens qui n'arrivent même plus à sortir du stress. И мы сейчас все больше и больше начинаем говорить о стрессе, и причем о стрессе постоянном, то есть люди никак не могут выйти из этого стресса. Maintenant, on parle même de fatigue et de fatigue constante, des gens qui n'arrivent même plus à récupérer de leur corps. И даже сейчас начинаем говорить об усталости, о постоянной усталости, что говорит о том, что люди просто не могут расслабиться и отдохнуть. Et les douleurs corporelles ont explosé sur notre planète. И боли, наши боли в теле, просто это явление сейчас просто взрыв на планете. Il n'y a pas une personne dans cette salle qui n'est pas quelqu'un qui a des douleurs. Нет ни одного человека даже в этом зале сейчас, который не знает кого-то, кто испытывает боли. Alors, il y a le mal du siècle, le mal de dos. И как чума века, это боль в спине. Да? Mais aujourd'hui, c'est les articulations, c'est les torticolis, c'est le nerf sciatique, c'est le nerf crural, c'est tout le corps qui souffre. Но сейчас даже больше, то есть все наше тело страдает, то есть суставы, седалищные нервы, другие нервы. Очень часто у нас и боли эти. Alors ça, c'est ce que la science a découvert. Ce sont les 4 obstacles qui nous empêchent d'avoir une bonne régénération cellulaire. Это значит, я вам сейчас говорю о том, что открыла наука. 4 фактора, которые мешают нам дожить до 120 лет. Et là où je vais me régaler, c'est que je vais vous parler de travaux scientifiques qui ont été approuvés. И я сейчас просто доставлю себе огромное удовольствие, буду говорить сейчас вам о научных исследованиях, которые были проведены. Et vraiment, on va parler de découvertes qui amènent des résultats assez surprenants. И мы будем говорить об одном открытии, которое превозносит просто невероятные результаты. Alors, je vais vous parler des piliers de la santé cellulaire. Я вам буду говорить об основах клеточного здоровья. On ne l'a pas inventé non plus. Мы это тоже не сами придумали. Ce sont des professeurs qui ont plus de 30 ans d'études sur la régénération cellulaire qui ont mis ça en place. Это ученые, которые более 30 лет занимаются восстановлением клеточного здоровья, которые разработали эти концепции. Et ils disent qu'on a besoin d'apporter une micronutrition à nos cellules. И они говорят, что нам нужно доставить микропитание в наши клетки. Qu'on a besoin de détoxiquer notre corps et de fournir des antioxydants à notre organisme. Что нам нужно заняться детоксикацией наших клеток и то есть бороться с радикалами свободными в нашем теле. Qu'on a besoin d'amener une meilleure hydratation à notre corps. И что нам нужно лучше увлажнять, гидратировать свое тело. Qu'on a besoin d'énergiser nos cellules. И что нам нужно повышать энергию наших клеток. Et qu'on a besoin d'accélérer la communication entre nos cellules. И что нам нужно улучшать взаимоотношения, коммуникацию между клетками нашего организма. Alors, je ne vais pas détailler toute une gamme de produits, je vais juste vous en parler de quelques-uns. Я не буду вам сейчас рассказывать и раскрывать всю гамму наших продуктов, я вот просто на некоторых остановлюсь. Parce que vous avez besoin de savoir ce qui se passe. Потому что вам действительно нужно знать, что сейчас происходит. Je vais vous parler du Natura Green. Я буду говорить о Natura Green.
Est-ce qu'il y a des gens qui n'ont jamais entendu parler de spiruline? Есть люди, которые никогда не слышали, что такое спирулина. Есть такие? Tout le monde connaît? Спирулину, знаете? Нет. La spiruline est considérée comme une algue. Спирулина это такая водоросль такая. En fait, c'est une cyanobactérie. То есть это цианобактерия. C'est comme si vous servez dans un verre d'eau, il y a des petits points dans l'eau, c'est pas plus gros que ça. Это вот как если вы наливаете стакан воды, и вы видите маленькие точечки в стакане. Вот она не больше этой точечки. Ça a une forme spiralée. И она имеет спиралевидную форму. Et voilà pourquoi ils l'ont appelée spiruline. Именно поэтому ее назвали спирулиной. L'avantage, c'est qu'elle contient 114 nutriments, oligo-éléments, vitamines, qui est la quasi-totalité de ce que notre corps a besoin. И ее преимущество в том, что она содержит в себе 114 микроэлементов питательных веществ, антиоксидантов, все то, в чем наше тело нуждается. Vous en trouverez sur la planète entière, Вы ее можете найти сейчас по всей планете. en cachet, en poudre, en paillettes. Она и в порошках продается, и в таблетках, в любых формах. Là, je vais vous parler d'un comité scientifique И я сейчас вам расскажу о научном комитете et je vous présente la première spiruline liquide sur notre planète Terre. и представлю вам самую первую спирулину в жидкой форме, которая существует на нашей планете. Elle est complètement biodisponible dans l'organisme. Она абсолютно биодоступная нашему организму. Et si vous connaissez des gens qui ont des problèmes d'anémie, des personnes âgées, des gens qui ont des problèmes de carence, И если вы знаете людей, у которых анемия, либо люди уже в пожилом возрасте, либо какие-то другие дефициты питательные у людей, faites-leur prendre 2 cuillères à soupe de spiruline dans un verre d'eau tous les jours, dites-nous ce qui se passe. дайте им попробовать спирулину 2 столовые ложки на стакан воды каждый день и скажите нам о их результатах. Parce que dès qu'on amène les nutriments que vraiment notre corps a besoin, le corps réagit. Потому что как только мы даем нашему телу питание, о котором оно нуждается, наше тело сразу откликается на это. Alors je ne vais pas vous faire des témoignages, ce que je pourrais vous dire, c'est que l'Office mondial de la santé Я не буду сейчас вдаваться в подробности, я просто скажу, что Всемирная организация здоровья dit que la spiruline est notre aliment du 21e siècle. говорит, что спирулина является питательным веществом 21 века. On ne parle pas juste d'un complément ou quelque chose, ils disent que c'est l'aliment du 21e siècle. Мы сейчас даже не говорим, что это какая-то добавка для того, для всего. Они говорят, что это суперпитательное вещество 21 века. Et si vous voulez savoir la puissance de la spiruline, ne serait-ce qu'en Russie, И если вы хотите знать мощность спирулины, которая была уже доказана хотя бы в России уже, allez regarder ce que la Russie a déjà fait avec les enfants de Tchernobyl pour les protéger des cancers. идите и посмотрите в интернете, что с помощью спирулины удалось сделать на детях, которые были после Чернобыля, затронуты трагедией Чернобыля. Maintenant, je vais vous parler d'un autre produit. Но сейчас я вам расскажу о другом продукте. C'est un produit qui me réjouit. Этот продукт, который меня очень радует, C'est une découverte scientifique. это научное открытие. Dans cette spiruline, il a été découvert un cyan bleu. В этой спирулине было обнаружено голубой циан. Qui s'appelle la phycocyanine. Цианобактерия, которая называется фикоцианин. Alors ce soir, vous irez voir sur Internet, И поэтому сегодня вечером вы пойдете и посмотрите в интернете. parce que la phycocyanine est appelée l'or bleu, Потому что фикоцианин называется голубым золотом. considéré comme le plus puissant stimulant du système immunitaire de notre planète. Он считается самым сильным стимулятором иммунной системы, существующим на нашей планете. Considéré comme 7000 fois plus puissant que la spiruline. И он считается в 7000 раз сильнее спирулины. Et si on regarde de près cette molécule de phycocyanine, И если мы вблизи рассмотрим эту молекулу фикоцианина, si on y ajoute une molécule de fer, on a l'hémoglobine humaine. и если мы добавим туда молекулу железа, то мы получим гемоглобин. Si on ajoute une molécule de magnésium, vous avez la chlorophylle. А если мы добавим туда молекулу магнезиума, то мы получим хлорофилл. Et apparemment, en prenant cette molécule qui est la plus près de notre hémoglobine, И похоже на то, что если мы употребляем эту молекулу, которая близко к нашему гемоглобину по составу, ça amène des résultats, il vaut mieux que vous soyez assis. она приносит такие результаты, что когда вы о них услышите, лучше сидите, иначе En упадете. prenant juste 2 cuillères dans un verre d'eau aussi, И также употребляя только 2 столовые ложечки на стакан воды. vous allez voir qu'en moins de 3 jours, votre sommeil va changer. И вы увидите, что буквально менее чем за 3 дня ваш сон изменится. C'est vrai que si vous verrez au bout de quelques jours après, vous allez trouver une meilleure énergie. И уже через еще несколько дней вы почувствуете, что вы в лучшей энергии. Parce que c'est en train de détoxiquer votre foie qui est plein de toxines. Потому что он детоксицирует, выводит токсины из вашей печени, которая очень загрязнена. Et il n'y a aucun boost dans la phycocyanine, c'est votre propre énergie qui revient. И благодаря фикоцианину ваша собственная энергия начинает подниматься. On ne se rend pas compte que toute la pollution nous amène à être
Мы даже не осознаем, как все вот это загрязнение вокруг нас, оно делает нас вот такими. Si vous avez des allergies, et surtout pour les gens qui ont des allergies depuis la naissance, c'est intéressant, au bout de 15 jours, il n'y en aura plus. И если у вас есть какая-то аллергии какие-то, либо особенно интересно для тех людей, у которых с самого рождения есть какие-то аллергии, очень интересно, что через 15 дней у них уже их не встает. Et si vous commencez à l'utiliser pendant 1 mois, 2 mois, 3 mois, il faut que je vous explique ce qui va se passer. А если вы будете продолжать принимать продукт 1 месяц, 2 месяца, 3 месяца, то тогда я должен объяснить, что с вами произойдет. Les gens que vous invitez pourront vous donner un lien sur Internet. Люди, которые вас пригласили, спросите у них ссылочку на сайт в интернете. On a plus de 60 000 personnes qui en quelques années nous expliquent avec leur analyse de sang ce qui s'est passé sur leur corps. Потому что у нас более 60 тысяч свидетельств, где люди показывают свои анализы крови и пока рассказывают нам, что с ними произошло. Et si vous partagez ces produits, sachez une chose, c'est que vous allez pleurer. И вы, если будете распространять эти продукты, знайте одно, вы будете плакать. Parce que vous voyez des femmes après 3 mois qui appellent, qui disent que leur enfant n'est plus nommé autiste. Потому что будут такие случаи, что женщина вам позвонит и расскажет вам о том, что через 3 месяца приема ее ребенок больше не аутист. Qui n'ont plus de problème de leur glande thyroïde, И либо что у него прошли проблемы с щитовидной железой. plus de problème de fer, И больше нет недостатка железа. des maladies de système immunitaire, Больше нет проблем с иммунной системой. des problèmes de vue, de peau, d'articulation. Ушли проблемы со зрением, ушли проблемы с кожей, проблемы со суставами. Allez voir les témoignages parce que ça a tombé la tête par terre. И идите, посмотрите на свидетельства. Это просто невероятно, упадете головой вниз. Maintenant, je ne sais pas si vous connaissez Sigma, qui est un des plus grands laboratoires du monde. Я не знаю, знаете ли вы Сигму, это самая крупная лаборатория в мире. C'est un laboratoire américain qui est sur 120 pays, qui fait, je dirais, plus de 70 000 employés. Это американская компания, которая в 120 странах, у нее более 70 тысяч сотрудников. Mettez phycocyanine et Sigma, allez voir sur leur site internet. Идите, посмотрите в интернете, забейте фикоцианин и Сигма. Quand je dis que c'est l'or bleu, Когда я вам говорю, что это голубое золото, ils vendent 1 milligramme. Je ne sais pas si vous voyez ce que c'est qu'un milligramme. и они продают 1 миллиграмм, я не знаю, вы понимаете, что такое 1 миллиграмм? 1 milligramme, 136 €. Так они продают 1 миллиграмм за 136 евро. 5 milligrammes, 5 миллиграмм 542 €. 542 евро. 98% des médecins américains commandent ça tous les mois. 99% в мире заказывают именно там. Alors on a fait analyser notre bouteille И мы проанализировали нашу бутылку. et ils ont trouvé dans cette bouteille 633,5 mg de phycocyanine. И в этой лаборатории обнаружили, что в нашей бутылочке содержится 633,5 миллиграмма чистого фикоцианина. C'est-à-dire que si on devait vendre au prix de Sigma dans le monde, И если мы будем продавать эту бутылочку по цене Сигма, которая сейчас в мире, on devrait vendre la bouteille 86 140 €. мы должны будем продавать эту бутылочку за 86 545 евро. Alors on la vend 42. Ну а мы ее продаем за 42 евро. Et ça permet au monde entier de pouvoir en profiter. И это позволяет всему миру пользоваться ей. Et allez regarder les témoignages. И идите, посмотрите свидетельства. Je vais vous parler d'un autre produit. Я еще об одном продукте сейчас вам расскажу. Tout le monde a entendu parler du curcuma. Все, наверное, слышали, да, уже о куркуме. C'est Куркума. considéré comme l'anti-inflammatoire le plus puissant de notre planète. Она считается самым сильным противовоспалительным средством на планете. Alors c'est pas le curcuma, ce sont les curcumatoïdes, exactement, c'est la curcumine. То есть это не сама куркума, а куркуматоиды, то есть куркумин. On va en extraire 1 à 3% de cette racine. И из нее, из корешка, извлекается от 1 до 3%. Mais la curcumine a une particularité. Но у куркумина есть одна особенность. Elle n'est ni soluble ni dans l'eau ni dans l'huile. Он не растворяется ни в воде, ни в масле. Et notre corps étant 20 à 80% d'eau, А так наше тело, оно на 80% из воды состоит. et nos cellules ayant une petite membrane d'huile autour, ça ne pénètre pas dans notre corps. И так как у нашей клетки такая жировая прослоечка вокруг, то куркумин не может попасть внутрь. Mais depuis plus de 35 ans, on a l'informatique, Но уже более 30 лет, как у нас появилась информатика, et on s'aperçoit qu'en regardant ce qui se passe en Inde, à Moscou, en Chine, les plus gros consommateurs de curcuma, и если мы посмотрим сейчас, что происходит в Индии и в других странах, которые очень много употребляют куркумы, rien qu'en Inde, ils sont à 45% de moins de cancer du côlon, de l'estomac ou de la glande thyroïde. уже только в одной Индии на 48% встречается рака кишечника, в общем, и всех прилегающих органов, чем в других странах. Et on sait que 99% de la curcumine passe dans les excréments puisqu'elle n'est pas soluble dans le corps.
И мы знаем, что где-то более 80% куркумина, оно просто выходит из нашего организма, потому что не усваивается им. Et ça, c'est juste le résultat des 1% qui restent. И поэтому результаты, которые показаны вот в Индии, это всего лишь этого 1 или 3%, которые остаются в организме. Это они делают такие результаты. S'il y a des gens qui connaissent le monde médical ou paramédical, Если кто-то выходит из медицинского или парамедицинского je vous présente la première curcumine hydrosoluble sur notre planète Terre. я хочу вам представить первый жидкий куркумин, который существует на нашей планете. Alors, je ne vais pas vous dire tout ce que ça peut faire, Я не буду даже вам сейчас описывать все, что он может делать, mais ça touche tout ce qui touche nos inflammations, aiguës, je dirais silencieuses, tout ce qu'on peut avoir comme l'inflammation. но он действует на все виды воспалений в нашем теле, острые воспаления, как сказать, замедленные воспаления, Скрытые. даже скрытые воспаления. Плюс мощный антипаразитарный эффект. Ouais. Alors, la curcumine, ce qui est intéressant, c'est que ça va toucher toutes les inflammations silencieuses. Очень интересный факт об куркумине – это то, что он будет действовать на скрытые воспаления. Aujourd'hui, il y a une recrudescence dans le monde d'arrêt cardiaque, d'AVC, de burn-out. На сегодняшний день просто взрыв сейчас идет инсультов, как остановок сердца. La veille d'un arrêt cardiaque, tout va bien. И прежде, до остановки сердца, вот буквально накануне абсолютно все нормально, человек чувствует себя хорошо. Ce sont des inflammations silencieuses qu'on ne voit pas à l'intérieur. А потому что у него за это время были скрытые воспаления, о которых он даже не знал. Moi, je vais vous parler d'une inflammation chronique que je connais bien. И я вам сейчас расскажу об одном хроническом воспалении, которое я хорошо знаю. Ma maman a 80 ans Моей маме 80 лет. et ça faisait 12 ans qu'elle avait ses doigts comme ça. И у нее 12 лет уже вот так вот пальцы были. Ça s'appelle l'arthrite rhumatoïde. Это называется артрит ревматоидный. Et tous les mois, elle se faisait faire des piqûres dans les doigts à faire souffrir pour enlever ses douleurs. И каждый месяц она должна была делать себе уколы в эти суставы для того, чтобы хоть немножечко меньше страдать. Et ça faisait 12 ans qu'elle souffrait. Но уже 12 лет, как она страдала от этого. Et je lui ai donné ça pendant une semaine, une cuillère matin, midi et soir. И я давал ей вот это средство 3 раза в день, утром, днем и вечером по чайной ложечке. Elle a fait une semaine, midi et soir. И одну неделю потом она сделала просто в обед и вечером. Et ma mère, elle remet ses mains comme ça, elle tricote. И теперь моя мама может вот так вот шевелить пальцами, она вяжет. Ma maman, à 80 ans, a repris la gym. И моя мама 80 лет снова пошла на фитнес. Elle a repris l'aquagym. И она пошла на аквафитнес. Moi, je fais de la marche à pied en haute altitude. Я люблю ходить на высотах, то есть в горной местности пешком. J'ai fait venir ma mère aux États-Unis marcher à 2800 mètres d'altitude. И я пригласила свою маму, чтобы она на 2800 километров высоты прошлась со мной. Et les 3 kilomètres qu'elle a fait, И 3 километра, которые она прошла, j'ai été obligé de faire venir ma soeur qui a 50 ans pour lui montrer et lui faire faire ce que ma mère a fait. и я тогда должен был просто привести свою сестру, которой 50 лет, для того, чтобы показать, что сделала мама. Et ma soeur a plus souffert que ma mère. И моя сестра, когда делала это, она даже больше страдала, чем моя мама. Et des fois, avec ma soeur, on rigole. И иногда, так вот, смеясь, мы с моей сестрой говорим, On se dit, on n'aurait peut-être pas dû. возможно, не стоило маме давать. Maintenant, il faut que je vous parle de l'eau. А теперь я должна вам рассказать о воде, Parce que l'eau, c'est la vie. потому что вода – это жизнь. Et vraiment, l'eau, c'est la vie. И действительно это так, вода – это жизнь. Les gens ils me disent souvent, j'habite au Costa Rica. И мне люди говорят, вот да, я живу в Коста-Рика, J'habite dans la province de Nicoya parce qu'on appelle il y a l'eau diamant. и я живу в провинции Никоя, и нам говорят, что у нас вода просто бриллиантовая, Parmi les eaux les plus pures du monde. потому что она считается одной из самых чистых вод в мире. Et je suis sûr qu'en Russie, vous avez des sources partout dans votre pays. И я уверена, что у вас тоже по России, по всей России источники есть. Et faites vraiment attention à l'eau que vous buvez. Но будьте действительно внимательными по Бутылки. отношению к воде, которую вы пьете, Les bouteilles en plastique sont en train de vous tuer. потому что пластиковые бутылки, они вас убивают. Vraiment. Ну, действительно так. Vraiment. Действительно это так. Donc je vais vous parler d'un système de filtration И я сейчас вам буду рассказывать о системе фильтрации, qui est un système suisse которая швейцарская система. qui a une filtration à 3 niveaux. У нее 3 уровня фильтрации. Où on est capable d'enlever 97% de toutes les impuretés qu'on a dans l'eau. Мы с помощью нее можем убрать 97% всех нечистот, которые содержатся в воде. Y compris des métaux comme le cuivre, le plomb, les contaminants, les chlores, les sulfates d'aluminium. И включая тяжелые металлы, такие как медь, свинец, алюминий, и хлорка, и все такое. La deuxième partie du filtre va biodynamiser l'eau. Вторая часть фильтра, она будет биодинамизировать воду. En fait, ça veut dire que l'eau on va créer des ions négatifs dans l'eau. Это означает, что в воде будут созданы и отрицательные ионы, Et notre corps produisant uniquement que des ions positifs,
И так как наше тело, оно производит только положительные ионы, Ça fait comme un aimant quand vous la buvez. то эта вода, она как магнит, когда вы ее пьете, притягивается. Et moi, j'ai souvent testé l'eau 3 jours. И попробуйте попить воду 3 дня. Buvez 2 litres d'eau par jour. Попробуйте попить 2 литра воды. Et dites-nous ce 2 qui se дня. passe. Dites-nous ce qui se passe sur votre humeur. И расскажите мне, что произойдет с вашим настроением. Non, maintenant, nous, humains, on n'a pas les papilles pour savoir si l'eau est bonne. Но мы сейчас, человеческие существа, у нас уже атрофировались вот эти вкусовые рецепторы. Мы не можем разобрать, какая вода хорошая, какая нет. Donc, demandez à quelqu'un qui ne parle pas. И спросите тогда у кого-то, кто не может говорить. Demandez à votre chien, С вашей собаки, к à votre примеру. chat, Или вашей кошки. à n'importe quel animal. Или любое другое Vous животное. mettez de l'eau du robinet Поставьте ей воду из-под крана et vous mettez de l'eau du robinet filtrée dans le и filtration. поставьте воду из-под крана профильтрованную в биодинамизаторе. Et votre animal vous dira laquelle est la bonne. И тогда ваше животное вам точно скажет, какая вода лучше. Eux, ils ne se trompent pas. Они не ошибаются. Eux, ils savent. Они знают. La troisième partie du filtre Третья часть фильтра va permettre d'avoir une eau, je dirais, alcaline, позволит ощелачивать воду. qui fait que ça fait une eau antioxydante qui est plus forte pour se combattre les radicaux libres. Это означает, что она сделает воду антиоксидантной, то есть это означает, что она поможет бороться со свободными радикалами. Et ça fait une eau qui a un pH supérieur à 9. И это будет вода, у которой pH будет выше 9. C'est vraiment ce qu'on appelle une eau de santé. И действительно называют эту воду вода здоровья. Si vous retenez que ça ce soir, buvez une bonne eau. И если вы знаете это сегодня, то пейте теперь хорошую воду. Parce que quand vous amenez une bonne eau à votre corps, Потому что когда вы пьете хорошую воду, когда поставляете ее организму, vos cellules sont vraiment mieux hydratées et prennent les nutriments. и ваши клетки в таком случае лучше гидратируются, они способны лучше усваивать питательные вещества. On a même découvert des choses. Мы даже открыли определенные вещи. Si vous donnez à une personne âgée un verre d'eau du robinet, Если вы дадите пожилому человеку 1 стакан воды из-под крана, souvent on ne veut pas la boire. и он не захочет ее пить. Parce qu'en fait, l'eau, quand elle est mauvaise, l'eau du robinet, le corps veut la rejeter aussitôt. Потому что когда наше тело пьет воду, которая не хорошая вода, да, Если- ему сразу хочется ее избавиться от нее. Et si elle boit son verre d'eau, au bout de 10 minutes, il faut qu'elle aille aux toilettes. И поэтому этот человек, если выпьет эту воду, через 10 минут он уже захочет пойти в туалет. Et comme les personnes âgées ont mal aux jambes, ils ne veulent pas aller aux toilettes, donc ils arrêtent de boire de l'eau et on se déshydrate de plus en plus. И так как люди пожилые, у них болят часто колени, а им трудно ходить, поэтому они предпочитают не пить воду и тем самым не бегать в туалет, и тем самым дегидратируют свое тело все больше и больше. Donnez un verre d'eau biodynamisé à une femme, une vieille dame. А дайте стакан биодинамизированной воде пожилой женщине. 10 minutes après, elle ne va pas aux toilettes, elle reprend un verre d'eau. Она не побежит в туалет через 10 минут, она захочет выпить еще один стаканчик. Et j'ai amené que ça, j'ai amené que l'eau. И я сегодня принес с собой Parce que только воду. je vais vous montrer tout à l'heure la puissance de l'eau, instantanément. Потому что я вам сейчас покажу силу воды. Et même si Так vous n'y же croyez быстро. pas, vous serez surpris. И даже если вы в это не верите, вы очень удивитесь. Alors on a une gamme de produits vraiment étendue, donc allez voir sur le site naturaforever.com У нас очень большая гамма продуктов. Идите, посмотрите на сайте naturaforever.com. où il y a toute une information sur la santé cellulaire. Там содержится вся информация по клеточному здоровью. Vous pourrez trouver ces livres dans le commerce, ces livres de professeurs qui sont sortis il y a quelques années, enfin quelques mois. И там вы найдете вот эти книги известных профессоров, которые вышли 2 месяца назад, 1 месяц назад. Et les 5 piliers que je vous ai montrés tout à l'heure, ce sont ces professeurs qui ont sorti ces 5 piliers. И вот эти 4 основы, про которые я вам рассказывал, это под именем вот этих профессоров, которые вышли труды. Donc allez voir ce que disent ces professeurs qui étudient, gérer le corps depuis plus de 30 ans. И пойдите посмотрите, что рассказывают эти профессора, которые изучают человеческое тело и клетки более 30 лет. Parce que les résultats sont tellement puissants Потому что результаты настолько мощные, qu'aujourd'hui on a des associations comme Rethinking Cancer что на сегодняшний день с нами организация Rethinking Cancer, рак, новый взгляд. qui sont en train de faire des études cliniques sur nos produits, sur les cellules cancéreuses et les métastasées. И на сегодняшний день они проводят клинические исследования по канцерогенным клеткам и по методам лечения. Donc ça c'était une partie produit, il y a une quinzaine de produits, je ne vais pas tous les détailler, vous irez les voir en ligne et voir les résultats. Так что я вам рассказал только о части наших продуктов, потому что у нас их содержится где-то 15 штук, и уже сами идите на сайт и посмотрите о них. Moi je vais vous parler de ce qu'il y a après, on a une opportunité financière pour nous permettre d'étendre l'information. И я хотела бы сейчас поговорить о финансовых возможностях, которые мы можем распространять дальше. Notre mission est d'apporter vraiment des solutions dans le bien-être et la santé des gens, mais dans le monde entier. Наша миссия главная – это привносить хорошее самочувствие и здоровье в мир вокруг нас. On a démarré en 2014 au Luxembourg.
Мы начали свое дело в Люксембурге в 2014 году. C'est parti sur la France, И потом это все распространилось во Франции, c'est parti sur l'Europe, потом в Европе. c'est aujourd'hui sur les 13 pays de la Russie, Теперь уже в 13 стран возле России. c'est en train de couvrir toute l'Afrique. И теперь это покрывает тоже всю Африку. Et là, on est en train de la procédure de FDA pour couvrir toute l'Amérique du Nord et l'Amérique du Sud. И сейчас у нас уже началась процедура для того, чтобы покрыть Северную Америку. On est membre de toutes les associations légales dans l'Europe et dans le monde. Мы являемся членами всех государственных ассоциаций в мире. Et on a choisi le marketing relationnel pour distribuer nos produits. И мы для дистрибуции наших продуктов выбрали именно сетевой маркетинг. Alors, il faut que je vous explique ce métier parce qu'on permet aux gens d'avoir une affaire en main tout en restant indépendant. И нужно обязательно, чтобы я объяснил вам этот бизнес, потому что это позволяет нам, то есть иметь в руках очень сильный бизнес, который мы можем развивать. C'est-à-dire que vous regardez votre retraite, vos revenus, vos études. Это означает, что вы можете продолжать учиться, вы можете продолжать быть на пенсии, вы можете продолжать сохранять свои какие-то другие доходы. Et c'est un complément d'activité qui peut vous amener des revenus complémentaires. И это будет как дополнительный заработок, который прибавится к вашим доходам. Certains le font juste pour un complément d'activité. И некоторые это делают просто как дополнительная какая-то активность. Certains le font pour une carrière professionnelle. Некоторые занимаются этим как профессиональной карьерой. Et beaucoup le font, je dirais, pour sécuriser leur retraite. А многие этим занимаются для того, чтобы обеспечить себе безопасную пенсию. Le métier dont je vais vous parler, Я хочу вам рассказать о такой профессии, quand je l'ai découvert il y a 27 ans, j'y croyais pas. которую, когда я сам открыл 27 лет назад, я просто не поверил в это. Aujourd'hui, je peux vous le dire. А сегодня я вам с точностью могу Moi, j'ai enseigné рассказать. dans plusieurs universités dans le monde. Я уже преподаю во многих университетах по миру. Et aujourd'hui, c'est un métier qui est enseigné dans 170 universités à travers notre planète. И сегодня эта профессия преподается в 179 университетах по всей планете. Ça représente 107 millions de personnes sur notre planète И этой профессией занимается 107 миллионов человек на нашей планете. en 60 ans. Это все произошло за 60 лет. Connaissez Forbes, Вы знаете Forbes журнал? la revue des milliardaires? Это Да, журнал да. миллиардеров. Ok. Ils expliquent que dans moins de 5 ans, Они объясняют, что менее чем за 5 лет 79 millions de foyers vont faire ce type de métier. 79 новых людей будут заниматься этой профессией. Dont 37% auront plus de 60 ans. И 37% которым будет более 60 лет. Parce qu'apparemment, les retraites aux États-Unis, en France, en Russie, dans le monde, Потому что похоже, что пенсия, что в Штатах, что во Франции, что в России, это не очень здорово. alors écoutez bien ce métier, il faut que je vous en parle un peu plus. Поэтому послушайте внимательно об этой профессии, Parce я que вам là- сейчас расскажу. Je vous présente une société qui est engagée dans le bien-être. Потому что я представляю компанию, которая занимается хорошим самочувствием, Qui a des procédés d'extraction uniques dans le monde, des и brevets déposés. которая обладает, которая запатентовала процесс экстрагирования самый уникальный в мире. Avec une sélection de qualité des ingrédients par le comité scientifique, И ингредиенты, качество ингредиентов проверяется научным комитетом. une transparence parce qu'on a tous les suivis par Nutraviris qui donne les certifications des produits, И у нас полная есть прозрачность, потому что за нами наблюдают Nutraviris, и это очень сильный комитет. c'est aussi considéré comme sport protect, c'est-à-dire non doping. И мы тоже публикуемся под брендом Sport Protect. Это означает, что продукты наши антидопинговые. Et là, il faut que je vous parle un peu de sport. Но теперь нужно, чтобы я пару слов вам сказала о спорте. La plupart des compagnies dans le monde cherchent à sponsoriser, à payer des sportifs В основном все компании в мире, они стараются спонсоризировать спортсменов. pour que les sportifs utilisent leurs produits. Для того, чтобы спортсмены использовали их продукцию. Nous, on ne sponsorise pas. А мы не спонсоризируем. Et on a des centaines de sportifs qui sont venus chercher nos produits. У нас есть сотни спортсменов, которые к нам приходят за тем, чтобы использовать наш Alors, продукт. allez sur YouTube, mettez Natura Forever Sport et demandez-leur ce qu'ils disent. И идите, посмотрите на YouTube, набейте Natura Forever Sport и послушайте, что они говорят. La phycocyanine transforme les acides lactiques créés par l'exercice en ATP, en récupération et en énergie. Фикоцианин трансформирует молочную кислоту, которая воспроизводится в мышцах при физической активности, в АТП. Allez voir ce que les champions olympiques, champions du monde, on a des cyclistes, on a des boxeurs, on a des natations, on a des triathlons, on a tous les sports du monde. Ils sont en train d'expliquer ce qui se passe avec nos produits. Идите посмотрите, все спортсмены, двойные чемпионы мира, тройные чемпионы мира, чемпионы Европы в циклизме, в боксе и в других спортах, посмотрите, что они говорят.
Alors comment se représente la vente directe dans le monde? Как происходят прямые продажи в мире? Vous verrez qu'il y a 20% en Europe, В 20% в Европе, 40% sur l'Asie et le Middle East, 40% в Азии и в Восточной Европе, 33% sur l'Amérique. 33% в Америке. Il n'y a pas grand-chose vraiment en France et ici. Да, действительно, во Франции здесь совершенно немного. Allez regarder les chiffres parce qu'en 2007, ça a dépassé 189 milliards. Идите посмотрите эти цифры, потому что в 189 en 2017. в 2017 году ça va dépasser 189 milliards. 189 миллиардов. Et en 2018, il prévoit plus de 200 milliards. И вот в 2018 году уже может быть 200 миллиардов человек. Même si vous ne connaissez pas, c'est la troisième économie du monde. Даже если вы, возможно, этого не знаете, но это третья экономика Земли. Alors pourquoi les gens font ce type d'affaires? Pourquoi les gens se lancent? И почему люди занимаются этим? Почему начинают этим заниматься? Et là, c'est vrai que la plupart des gens aimeraient être indépendants, Потому что дело в том, что многие люди хотели бы быть независимыми. mais on s'aperçoit qu'on a plus de gens qui nous rejoignent pour la liberté. И мы сейчас осознаем, что в основном люди к нам подключаются для того, чтобы быть свободными. Et on a beaucoup de gens dans leurs organisations И у нас очень много людей, которые работают в организациях, qui gagnent déjà beaucoup d'argent. и которые зарабатывают уже на сегодняшний момент много Et moi, денег. j'ai des avocats qui gagnent 20 000, 30 000, 40 000, 50 000 euros. И у меня даже есть адвокаты, которые 20, 30, 40 тысяч евро в месяц зарабатывают. Et j'ai été les voir, j'ai dit pourquoi vous faites ça? И я пришел к ним и говорю, да зачем вы этим занимаетесь? Ben, ils nous expliquent, certains sont avocats depuis 30 ans. А некоторые мне объясняют, ну потому что я уже адвокат, 30 лет, Ils ont 15 ans de gloire et de succès, и у меня уже 15 лет успеха и процветания. mais notre système est en train de changer. Но сейчас наша система меняется. 45% des emplois salariés en moins avant 2030 auront disparu. 45% до 2030 года наемных рабочих просто исчезнет. Même si vous n'êtes pas d'accord aujourd'hui. Даже если вы сейчас на сегодняшний день с этим не согласны. Sachez qu'il y a quelques années, Знаете, что несколько лет назад tout le monde allait à la banque. все пойдут в банк. Maintenant, vous allez au distributeur. А все ходили в банк, в кассы, а сейчас у вас дистрибьюторы денег, вы не идете в банк. Moi, je voyage énormément. И я путешествую очень много. On allait toujours sur le guichet, maintenant, il faut juste scanner le passeport. Если раньше мы сюда подходили тоже в окошке с билетами, то сейчас мы просто его сканируем. Vous avez vu les téléphones, c'était 1G, Вы видели, вы уже видели, как появились телефоны 1G, 2G, 2G, 3G, 3G, 4G. 4G. L'année prochaine, on va passer à 5G. На следующий год уже появится 5G. C'est ce que ça veut dire, Вы 5G? знаете, что это такое 5G? Instantané. То есть это моментально. On va всё. supprimer tous les chauffeurs de taxi, Поэтому исчезнут шоферы, tous les transporteurs. машины, все транспортные. 45% des emplois salariés vont disparaître. И то есть 45% сотрудников просто Les исчезнут. banquiers vont disparaître. Банкиры исчезнут. Les comptables vont disparaître. Бухгалтера исчезнут. Les médecins vont disparaître. Врачи исчезнут. Vous apercevrez que d'ici quelques années, vous aurez une petite télécommande dans la main. Вы увидите, что через несколько лет у вас будет маленький пультик в руках, Et ça vous dira les oligo-éléments, ça vous dira ce que vous avez besoin, ça sera votre docteur. и он будет вам говорить, чего вам не хватает в крови, там, микроэлементов, которых вам не хватает. Il y a 20 ans, personne ne croyait à ça. Потому что 20 лет назад люди даже не верили, что возможно такое. Aujourd'hui, vous connaissez une personne qui n'en a pas? А сегодняшний день, вы знаете хоть кого-то, у кого его нет? Partout dans le monde. Везде есть, во всем мире. Le monde est en train de changer. Потому что мир меняется. Et si on s'y prépare pas, И если мы не будем к bah, vous этому ferez partie, готовы, comme moi, j'aurais pu rester ingénieur et j'aurais perdu mon boulot. и то так же, как и я, мог бы остаться инженером в свое время и также мог потерять работу. D'autres le font pour plus d'argent. Некоторые другие люди занимаются этим для того, чтобы иметь больше денег. Certains le font pour plus de sécurité, parce qu'il y a quelques années, il n'y avait que l'homme qui travaillait. Некоторые занимаются этим для того, чтобы быть более защищенными, потому что несколько лет назад только мужчина мог работать. Après, on a vu l'homme et la femme travailler. Потом мы видели уже, что мужчины и женщины работают. Et maintenant, on voit les hommes faire 2 ou 3 boulots, les femmes faire 2 ou 3 travails. А на сегодняшний день мы видим, что мужчина на 2-3 работы ходит, и женщина на 2-3 работы ходит. Certains le font pour une évolution personnelle, parce qu'on apprend des choses dans ce métier. Некоторые занимаются этой профессией для личностного развития, потому что в этой профессии мы узнаем очень многие вещи. Et d'autres le font pour une retraite avant l'heure. Et moi, je ne savais pas que quand j'ai démarré, j'allais prendre ma retraite avant l'heure. И некоторые делают это для того, чтобы выйти пораньше на пенсию. И я сам не знал, когда начинал этим заниматься, что сам выйду на пенсию раньше. Alors, c'est une opportunité à faire pour qui? Значит, для кого это возможность? On cherche des gens qui vont nous aider à partager, je dirais, et recommander les bienfaits de ces produits. Мы ищем людей, которые нам помогут делиться, руководить и развивать распространение продукта по всему миру. Et si on ne vous a pas expliqué tous les produits, c'est parce que ce n'était pas pour vous cacher, c'est parce qu'on veut protéger l'éthique de ce comité scientifique.
И если мы сейчас вам не представили все наши продукты, все наши разработки, это не для того, чтобы от вас что-то скрыть, а потому что мы хотим защитить свой научный комитет. Parce que si on laisse juste les gens répandre l'information comme ça, Потому что если мы сейчас всю информацию людям будем вот так вот выдавать, c'est le bouche-oreille. Si on dit à une personne une chose, au bout de 10 personnes, ça fait rire tout le monde, mais c'est plus la même histoire. это как, знаете, глухой телефон. Ты скажи одному человеку какую-то информацию, он будет передавать от одного другому, и ты будешь просто смеяться, что ты услышишь от последнего человека. Voilà pourquoi on fait ça en petit comité pour être sûr que l'information soit bien transmise. И именно поэтому мы эту информацию выдаем таким маленьким количеством людей, для того, чтобы быть уверенными, что достоверная информация была передана. La deuxième chose, on partage un nouveau modèle économique. И вторая вещь, это мы делимся новой экономической моделью. La troisième chose est un suivi personnalisé qu'on a au niveau de nos clients. И третья вещь, это то сопровождение, которое мы даем нашим клиентам. Parce qu'on n'est pas habitué à regarder qu'on va bien. Потому что мы не привыкли видеть, что нам хорошо. Les Chinois, oui. Китайцы, да. Eux, ils ont l'obligation d'aller voir le médecin 2 fois par an Потому что у них и даже такое обязательство есть, просто ходить к врачу 2 раза в месяц. pour que le médecin les garde en bonne santé. Для того, чтобы врач поддерживал их в хорошем здоровье. S'ils tombent malades, ils appellent le médecin. А если они заболевают, они звонят врачу. Et ils ne le payent pas, ils se déplacent et ils les soignent. И врачу они не платят, врач приезжает просто так и лечит их. Parce qu'ils ont payé pour qu'ils soient en bonne santé. Потому что им платят врачам для того, чтобы человек был в хорошем здоровье. Si vous avez l'occasion d'aller en Chine, Если у вас будет возможность поехать в Китай, le médecin a un signe particulier у врача у них есть такой специальный знак. et on leur met des petites bougies, des lumières à l'extérieur. И такие свечечки, горящие свечечки снаружи они ставят, подвешивают. À chaque fois que vous verrez une bougie, c'est un patient malade. И каждый раз, если вот одна свечка, которая горит, означает один больной человек. S'il a plus de 7 ou 8 bougies, И если у одного врача больше 7 или 8 свечек, c'est un mauvais médecin. значит это плохой врач. Si on fait ça en France ou en Russie, Если бы мы такое делали во Франции или в России, il dépose bilan. вот это бы просто бы зашкаливало. Parce que nous, on attend d'être malade pour aller voir le médecin. Потому что у нас другой менталитет. Мы ждем, пока заболеем для того, чтобы пойти к врачу. Et quand on va voir le médecin, on ne soigne pas les causes, mais les symptômes. И когда мы идем к врачу, он не излечивает нас от причины заболевания, он излечивает последствия заболевания. Et quand vous commencez à soigner les symptômes par de la chimie, ça amène d'autres symptômes, qui amènent d'autres symptômes, qui amènent d'autres symptômes, qui amènent d'autres И symptômes. когда вы химическим способом начинаете лечить свои симптомы, то это провоцирует еще другие симптомы, и потом еще другие симптомы, и другие симптомы. On a la médecine qui a évolué, И поэтому наша медицина, она просто развивается. on a la technologie qui a évolué, И технологии развиваются. et il y a de plus en plus de gens malades. Но все-таки все больше и больше больных людей. Et de plus de gens malades jeunes. И все больше и больше молодых больных людей. Aux États-Unis, ils prévoient plus de cancers des 5 à 25 ans à partir de 2030. И они в Штатах они рассчитывают, что будет больше Англии. раков в 5 лет, которые были чем за последние 25 лет. En Angleterre, ils viennent de déterminer qu'ils ont 41% d'augmentation du diabète. В Англии было объявлено, что на 41% диабет второго типа поднялся. Et on n'est pas en train de chercher des solutions pour enlever cette cause. Но мы сейчас не ищем никаких путей для того, чтобы убрать причину этого диабета. On est en train de prévoir que les écoles puissent recevoir des diabétiques en tant qu'enfants. Ну что организуется? Организуются школы так, чтобы они могли принимать больных детей диабетом в этих школах. Donc on a besoin aujourd'hui d'avoir une fidélisation dans le service du client, d'apporter quelque chose de complètement différent. И поэтому на сегодняшний день нам нужно организовать лояльность клиентов для того, чтобы мы могли давать им, помогать им каждый день. Donc on apprend un système de travail Поэтому мы обучаем системе работы, qui fonctionne comme la famille. которая работает как семья. Vous avez tous un père et une mère, У вас у всех есть мамы, папы, vos parents ont un père et une mère. и у ваших родителей есть папы и мамы. Et si vous remontez 5 ou 6 générations dans votre famille, И если вы подниметесь в вашем генеалогическом дереве на 5-6 поколений вверх, vous êtes 50 ou 100 dans votre famille, вы уже 50 и 100 человек, получается, в вашей семье. vous avez un oncle qui a réussi, И у вас, вы видите, что у вас есть дядя, который преуспел в жизни. vous avez un cousin alcoolique comme moi, И в то же время у вас есть двоюродный брат, который алкоголик, как у меня, к примеру. c'est la famille. Но все это ваша семья. Bon, apparemment, si on écoute l'histoire, И похоже, что если мы послушаем историю, il y avait Adam et Ève, ils étaient 2. то в самом начале было только 2 человека. Aujourd'hui, on a 7 milliards. А на сегодняшний день нас уже 7 миллиардов. Alors, je vais vous expliquer ce métier parce que les gens ne comprennent pas. И я хочу вам объяснить эту профессию именно потому, что люди кое-чего не понимают. Le système d'entreprise traditionnel, Система предприятия, традиционного предприятия, qui vous a été enseigné depuis quelques siècles, которой вас обучают уже несколько веков, est fait comme ça. она сделана вот таким образом. Vous avez des gens à 1 million, У вас есть здесь люди, которые получают vous миллион, avez des gens à 100 000, здесь 100 тысяч,
Vous avez des gens à 50 000, здесь 50 тысяч, et puis des gens à 10 000 и здесь люди, которые получают 10 тысяч. gardent les autres en dessous à 1000 ou à 2000. И эти 10 тысяч, они не дают другим подняться выше, они сохраняют других на заработке от 1 до 2 тысяч. Et quand vous êtes à 1000 ou à 2000, И когда вы на 1 тысяче, avant de monter à 10 000, прежде чем подняться на 10 тысяч, vous allez attendre quelques années. вам нужно ждать годами. Dans le marketing relationnel, А в сетевом маркетинге c'est un développement exponentiel. это совершенно другое развитие, оно как бы открывающее. C'est comme la vie, c'est comme la famille, il n'y a pas de base. То есть и в ней как в семье, как нету никакой основы, то есть нету никакого лимита. Allez voir votre famille et votre nom de famille, dites à tout le monde d'arrêter de faire des enfants. Идите, к примеру, и скажите вот в вашей семье на определенном уровне, скажите, прекратите рожать детей. Essayez. Попробуйте сказать кому-то это. Le marketing relationnel, Также и маркетинг сетевой. c'est ce que vous faites tous dans votre vie sans gagner d'argent. Это то, чем вы занимаетесь каждый день в вашей жизни, но не зарабатывайте на этом. Vous avez tous dit à quelqu'un un jour, va manger dans ce restaurant, c'est super bon et pas cher. Вы уже 100% кому-то говорили, вон иди поешь в этом ресторане, там недорого и вкусно. Ou vous avez dit à quelqu'un, va voir ce film au cinéma, tu vas te régaler pendant 1 heure. Либо кому-то говорили 100%, вот иди посмотри вот этот фильм, тебе понравится. Vous avez jamais eu un dessert gratuit Ну, вам никогда не предложили ou, бесплатного ou une десерта boîte за de это. popcorn au cinéma. Либо бесплатного попкорна в кинотеатре. Je suis sûr que si vous allez à la banque à Moscou Если я уверена, если вы пойдете в банк в Москве, et que vous amenez un client, и вы приведете туда клиента, ils vont vous donner un peu d'argent. они вам дадут немножечко денег. Si vous êtes dans un club de sport А если вы приходите в спортклуб, et que vous amenez un client, и вы приводите туда клиента, ils vont vous donner un mois gratuit. они могут дать вам 1 месяц бесплатно. Je suis sûr que si vous allez au marché И я уверена, если вы пойдете на рынок et que vous trouvez des fraises organiques, je sais pas, à 500 roubles, и увидите там какую-то биоклубнику за 500 рублей, vous allez appeler votre soeur, votre frère, votre belle-sœur, dire il y a des fraises au marché. вы сразу будете звонить своему брату, сестре, всем знакомым и скажете, там есть клубника такая. Le bouche à oreille, Это означает из уст в уста. c'est ce qui est le plus puissant. И это самый мощный инструмент. Parce que si le film n'est pas bon, Потому что если фильм не si хороший, le restaurant est pas bon et cher, если не ресторан плохой и дорогой, vous le dites aussi. вы его тоже об этом расскажете. Aujourd'hui, on a des produits qui ont changé la vie de milliers de gens. И на сегодняшний день у нас продукт, который изменит жизнь миллионам людей. Et quand on change la vie des gens, И когда мы меняем жизнь миллионов людей, tout change. все меняется. Alors ce métier aujourd'hui est réglementé И наша профессия на сегодняшний день регламентирована. et on a des gains proportionnels au travail fourni. И у нас заработок прямо пропорционален той работе, которую мы выполняем. Et ça, il faut que je vous explique. И это вам тоже нужно объяснить. Parce que moi, quand j'ai vu ce développement exponentiel, Потому что когда я видел вот это развитие, je pensais avoir des gains proportionnels au travail que je pourrais faire fournir. и я думал, что я могу зарабатывать столько, сколько работы я дам другим людям. Donc quand j'ai démarré mon activité, И когда я начал свою активность, j'ai pas écouté les conseils я не слушал советы, которые мне давали. et j'ai fait un peu à ma sauce. И я немножечко по-своему все делал. Et ce que j'ai construit pendant 7 mois a disparu. И то, что я 7 месяцев строил, просто в одночасье развалилось. Aujourd'hui, c'est 20 ans que j'enseigne ce métier И на сегодняшний день уже 20 лет я преподаю эту et профессию. j'ai aidé des milliers de gens sur différents pays à changer leur situation financière et leurs revenus. И я уже тысячам людей в разных странах помог изменить свою финансовую ситуацию. Alors comment on démarre? Поэтому как мы начинаем? On a une adhésion annuelle de 24 €. У нас есть членский взнос 24 евро, Qui nous permet un accès à un back-office professionnel. который дает нам доступ в профессиональный бэк-офис. Et la première chose que ça va vous donner, c'est un accès à des outils de formation. И первое, что вам даст он, это доступ к обучению профессиональному. Et le premier outil de formation, И самый первый инструмент в профессиональном обучении c'est un audio qui vous explique les 33 erreurs que tout le monde fait. это будет аудиофайл, который вам объяснит 33 ошибки, которые делают новички. Parce que l'être humain a une particularité, Потому что у человека есть такая особенность, c'est qu'il sait tout sur tout. что он думает, что он знает все обо всем. C'est pour ça qu'il ne gagne pas d'argent. И именно поэтому он не зарабатывает денег. Parce qu'il sait. Потому что он знает. Vous croyez que les gens qui gagnent 50 000 ou 100 000, 100 000 Вы думаете, что люди, которые зарабатывают 50 тысяч или 100 тысяч travaillent 50 ou 100 fois plus que vous? долларов, они работают больше, чем вы в 100 раз? C'est de la connaissance. Нет, все это дело в знании. Si aujourd'hui vous ne gagnez pas 1 million ou 2 millions d'euros, И если на сегодняшний день вы не зарабатываете миллион или 2 миллиона рублей, c'est pas que vous ne savez pas, это не потому, что вы чего-то не знаете, c'est qu'on ne vous l'a pas appris à l'école. это потому, что вас не научили этому в Donc dans школе. notre métier, Ну, поэтому в нашей школе, moi j'ai appris des choses que je n'avais pas appris pendant mes masters. в нашей профессии мы учим таким вещам, которые я, получив своего магистра, не знал. Et qui vraiment changent la vie des gens. И эти знания действительно меняют жизнь людей. Derrière ça, avec ces 24 €, on a une boutique en ligne. Далее на эти 24 евро мы приобретаем магазин онлайн. Parce qu'on sait très bien que vous avez tous un métier et des connaissances différentes de la nutrition ou ce genre de choses.
Потому что мы знаем, что у вас есть разные знакомые, которые используют разные виды питания. Et cette boutique a été remplie par le comité scientifique qui donne tous les détails sur tous les produits. И этот магазин, он был заполнен информацией, которая происходит от нашего научного комитета, где дается вся полная информация о продукте. Alors on a des produits à tarif distributeur. И у нас там продукция по цене дистрибьютора. C'est-à-dire que la bouteille Natura Bleu que vous avez vu tout à l'heure, on l'a payé 28 et on la vend 42. И как вы видите, вот эта маленькая бутылочка, про которую я говорил, она идет за 28 евро, которую мы продаем за 42 евро клиентам. On a une marge sur les produits achetés par les clients. И поэтому мы получаем маржу с каждого продукта, который мы продаем клиентам. Et là c'est intéressant parce que votre site il est en 9 langues. И очень интересно еще, что наш сайт переведен на 10 языков. C'est-à-dire que si vous connaissez, je sais pas, des amis dans un autre pays, en Italie, en Suisse, en Afrique, partout, et que les gens commandent les produits, И поэтому, если вы знаете кого-то, если у вас есть друзья где-нибудь в Италии, в Швеции, в Швейцарии, в Африке, в любом конце света, вы можете им сказать, что вы не заказываете продукт. le mois d'après, vous recevez la différence entre le prix d'achat et le prix de vente. И после этого, через месяц после этого, вы просто получите вашу разницу между ценой клиента и ценой дистрибьютора. Et on a des bonus d'animation de réseau. И у нас также есть бонусы за активацию сети. Moi, c'est ce qui m'a fait tilter quand j'ai vu ce métier. Мне это действительно что-то ёкнуло внутри, когда я видела это. Parce que j'étais dans un métier à plus de 10 000 euros. Потому что я был в своей профессии выше, чем на 10 тысяч евро. Et c'est intéressant parce qu'on garde des gens en dessous à 2 000 euros. C'est intéressant parce qu'on garde les gens en dessous à 2 000 euros. И это интересно, что когда ты на этом уровне, ты стараешься сохранять, чтобы другие оставались на заработке 2000 евро. Dans ce métier, si quelqu'un vous aide à gagner 10 000 euros, И в этой профессии, если кто-то вам поможет заработать 10 тысяч евро, il va gagner un bonus de 20%, pas pris à vous, mais dans le bénéfice général. то он заработает на этом 20%. Эти 20% будут отняты не у вас, а оно будет взято из общего успеха вашей сети. Et si la personne vous aide à gagner 10 000 euros, elle va gagner 2 000. И если поэтому человек, если вам поможет заработать 10 тысяч евро, то он этим самым заработает себе 2000. Allez regarder de plus près, c'est à l'envers du système traditionnel. Посмотрите, изучите хорошенько, потому что это совершенно противоположная система традиционному бизнесу. Complètement à l'envers du système commercial et traditionnel aujourd'hui. Совершенно противоположная вещь традиционной коммерческой системе. Alors moi, ce que je vais vous conseiller, И что я хотела бы вам посоветовать? c'est d'aller regarder sur Internet. Пойти и посмотреть в интернете. Je vois des femmes ce soir. Я вижу здесь сегодня с нами женщин. Bon, je vis aux États-Unis depuis plus de 20 ans. Я живу в Штатах более 20 лет. Écoutez bien ce que je vais vous И dire. слушайте внимательно, что я вам скажу. 85%, pas 1 sur 10, 8,5 sur 10, 85% не одна из 10, а 8,5 из 10, qui gagnent plus de 100 000 euros, которые зарабатывают больше 100 тысяч евро. vivent déjà de ces nouveaux métiers. И они уже живут с помощью этой новой профессии. Apparemment, mesdames, vous avez un 6e sens dans les relations humaines qui font que vous arrivez plus de succès que les hommes. И похоже, что у вас, женщины, есть какое-то внутреннее чувство, какая-то интуиция, которая говорит, что вы можете, которая позволяет вам преуспеть больше, чем мужчины. On est en Russie depuis à peine 4 semaines. Мы в России появились вот буквально 5 недель назад. On a déjà plus de 200 témoignages. И у нас уже более 200 свидетельств. On en a plus de 60 000 en France. И более 60 тысяч во Франции. C'est en train de partir dans le monde entier. И сейчас распространяется все по всему миру. Allez regarder ce qu'on dit sur la phycocyanine. Идите в интернет и посмотрите, что там говорят о фикоцианине. Allez regarder ce qu'on dit sur Natura Forever. Идите посмотрите, что говорят о Natura Forever. Allez regarder même ce qu'on dit sur mon nom, Alain Mounouri. И идите даже посмотрите, что обо мне говорят на мое имя, Алан Мунри. Rien à cacher, j'ai une société de 4x4 aux États-Unis parce que j'aime le loisir avec mes amis. И мне абсолютно нечего скрывать. У меня была компания джипов в Штатах. Un restaurant français parce que j'aime bien manger. И также у меня был свой ресторан французский, потому что я люблю покушать. Et que je travaille plus depuis 20 ans. И что я уже не работаю 20 лет. Et aujourd'hui, on peut vous montrer comment on fait ça en moins de 2-3 ans. И на сегодняшний день мы можем вам показать, как все это можно сделать за 2-3 месяца. Pas en 2-3 mois. За 2-3 года. Qu'on soit clair. Не за 2-3 месяца, чтобы было четко, ясно, понятно. Je vous présente pas de la magie. Я вам здесь не магию предлагаю. C'est un métier qui demande 2 à 3 ans de connaissances pour devenir un professionnel. Эта работа требует 2-3 года обучения для того, чтобы стать профессионалом этого уровня. Mais il vous a fallu 2-3 ans pour devenir un professionnel dans le karaté ou dans le sport ou dans la musique ou dans la danse ou dans votre métier. Но у вас тоже вам потребовалось 2 или 3 года, чтобы стать профессионалом в танцах, профессионалом в карате, либо в той профессии, которой вы занимаетесь. Donc allez regarder ça de plus près pour vous. Идите, посмотрите,
по вам. pour vous. Parce que la seule personne qui prendra soin de vous et de votre avenir, c'est vous. Потому что единственный человек, который позаботится о вас и о вашем будущем, это только вы. Je ne peux pas changer l'économie de Poutine. Я не могу изменить экономику Путина. Je ne peux pas changer l'économie de France avec Macron. И я не могу изменить экономику Макрона во Франции. Je ne peux pas changer Trump aux États-Unis. Я не могу изменить Трампа в Штатах. Mais je peux vous apprendre un nouveau métier qui peut changer votre vie. Но я могу вас научить новой профессии, которая изменит вашу жизнь. Je peux vous partager des produits qui peuvent changer la vie de vos enfants et de vos parents. И я могу вам показать продукты, которые изменят жизнь ваших детей и ваших родителей. Parce qu'aujourd'hui, rappelez-vous de ce que je vais vous dire. Потому что сегодня, и запомните хорошо, что я вам скажу, Si demain vous avez vos enfants malades ou vos amis ou votre mari qui est malade, и если завтра у вас дети заболеют, либо друзья, либо ваш муж заболеет, vous repenserez à cette soirée où on a вы vu сразу вспомните этот вечер, о том, on что a мы vu le plus говорили, grand régénérant cellulaire de notre planète. что мы сегодня рассматривали самый большой, самый мощный регенератор клеток на планете. C'est une découverte française. И это научное открытие Et Франции. j'en suis fier quelque part. И я этим в какой-то степени горжусь. Alors je ne vais pas vous embêter plus longtemps. Поэтому я не буду вас задерживать Je vais дольше. vous faire un test sur l'eau. Я хотела бы показать вам тест с водой. Parce que je suis sûr que vous ne croyez même pas au produit. Потому что я уверен, сейчас вы даже не верите в этот продукт. C'est pour ça que je ne les ai pas amenés. И именно поэтому я не принес с собой. Mais j'ai amené l'eau. Но я принес воду. Tout le monde boit de l'eau ici. Все пьют воду здесь. Alors je vais vous montrer la puissance Да. de l'eau. Я сейчас вам покажу силу воды. Je voudrais une, deux, trois personnes qui veulent tester. Я хотела бы сюда пригласить одного, двух, трех человек. Кто хочет попробовать? Venez tester l'eau, je vais vous montrer ce que ça fait. Идите, потестируйте воду. Я покажу, что это делает. Très bien. On va faire un petit test. Ah, est-ce que quelqu'un pourrait m'amener un verre d'eau du Может robinet? кто-то принести стаканчик воды из-под крана? Tiens, du robinet. Est-ce qu'il y a des personnes qui veulent tester l'eau? Кто хочет попробовать воду? Протестировать. Je vais vous montrer ce que l'eau fait sur le corps. Покажу вам, что D'accord? Mettez-vous comme ça avec vos pieds joints. D'accord? Dos à moi. спиной. Et de mettre vos mains comme ça. И руки вот так сделайте, скрестите. Умничка. Croisées. Пальцы скрестите. Voilà, en bas. Et ce que je vais faire, И что я буду делать? je vais appuyer sur ta main. Я буду нажимать на твою руку, Et ça va te faire perdre tu vas perdre ta и balance. ты будешь терять равновесие. Mais je te retiens. Но я тебя держу. Je veux juste que tu vérifies à quel moment tu perds ta balance. Я просто хочу, чтобы ты засекла, в какой момент ты теряешь равновесие. D'accord? Хорошо? Ok? Вот. Essaye, Нельзя? essaye de résister. Можно. Нет, двигать нельзя, просто ты будешь падать. Essaye de résister. Попробуй сопротивляться, то есть держать крепко руки. Твердо. Ok? Tu perds ta balance. Вот, ты засекла, когда ты потеряла равновесие, да, в какой момент? Тоже потеряла равновесие. Il manque juste de boire. Теперь я попрошу просто сделать Горжи. глоточек биодинамизированной L'eau, воды. c'est instantané. Потому что вода, она Горжи. мгновенно реагирует, мгновенно. Remettez-vous en position Пожалуйста, встаньте обратно в эту себе позицию et dites-moi si vous sentez une différence. и подскажите мне, чувствуете ли вы Резисте. разницу? Резисте. Сопротивляйтесь, держите крепко руки. Не теряйте равновесие. Dites-moi si vous sentez une différence. Скажите мне, чувствуете ли вы разницу? Maintenant, je vous montrerai la vitesse de l'eau à laquelle Чувствуешь? ça réagit. И вот я сейчас покажу, с какой скоростью c'est действует l'eau du вода. robinet. Это On est вода juste из-под à крана, côté de чуть-чуть On va буквально. pas la boire, on va pas la boire. Можно даже не L'eau du пить. robinet de Moscou n'est pas bien. Да, Mettez а juste вода un doigt dedans. плохая, даже не пейте, а просто намочите пальчик. Juste un doigt. Mettez juste Намочите un просто doigt. пальчик. Remettez-vous en position. Встаньте, пожалуйста, опять в эту позицию. Ah, je sais. Да, я знаю. Ça, c'est l'eau que vous buvez tous les jours. Résiste. Сопротивляйся, держи А, плечи. да. Держи плечи. Maintenant, si vous reprenez А теперь, если вы снова... mon côté, У j'ai qu'un verre. меня такая стаканы, смотрите. Vous, c'est sur le côté. А с другой стороны были. Et regardez, quand vous prenez de l'eau biodynamisée, И résiste. посмотрите, сопротивляйся, держи крепко. Et si vous pouvez venir un mec costaud, pareil. Hein. И если даже мы возьмем сейчас такого сильного мужчину, будет то же самое. Venez essayer si vous n'y croyez И pas. comme ça. Pareil, c'est la même chose. C'est un test de balance qu'on fait. Это то же самое. То есть это тест, который мы на равновесие, который мы L'eau, делаем. c'est 400 millions de secondes. Je dirais que c'est instantané. Vous mettez un doigt dans l'eau, vous perdez votre Вода énergie. реагирует 400 миллионов Imaginez quand vous prenez, секунды. imaginez quand vous prenez la douche de l'eau de Moscou. А представьте, когда мы моемся в душе с водой Vous avez московской, la différence en mettant un doigt. и если вы даже водичку пальчиком Vous avez la окунули différence московской, уже Où les gens почувствовали ont une разницу. gorgée. Или даже если глотнули C'est бы. ce qu'on appelle l'eau dynamisée. И потом они глотнули буквально глоточек C'est instantané sur le биодинамизатора, и сразу такой эффект. Вот
Et tous les produits ont le même effet. разница. И наши продукты все тоже имеют такой эффект. Est-ce que tu peux leur demander leur ressenti à eux? А что вы чувствовали? Est-ce que vous sentez une meilleure balance? Est-ce que vous Вы vous sentez plus почувствовали solide? лучшее равновесие, чтобы вы могли устойчивее были, когда выпили? Вы. C'est instantané. Quelqu'un d'autre Просто veut dire- сила, Нормально, вот прям какая-то нормально. сила Кто-то хочет вот попробовать? по всему телу, прям сила. On J'ai sent qu'on senti, est- je sentis la force dans tout mon cœur, au corps. Donc moi, ce que je vous souhaite, То, что я вам желаю, prenez soin de vous. заботьтесь о себе. Mangez bien, Хорошо кушайте, buvez une bonne eau. пейте хорошо воду. S'il n'y a pas une bonne eau, buvez un bon vin français. И если у вас нет хорошей воды, тогда пейте хорошее французское С какого вино. возраста можно пить Quel вашу beau продукцию? С какого возраста? Elle me pose une question. А, С какого возраста можно пить продукцию? Как? С какого возраста? À partir de quel âge est-ce qu'on peut utiliser le produit? À partir du moment où on commence à boire, à manger, un enfant peut en prendre. С того момента, как ребенок начинает кушать и пить. Une personne de 80 ans peut en prendre. И параллельно в один день можно разные продукты? Et parallèlement, un Совместимость jour как même, есть? est-ce qu'on peut prendre des produits différents? Est-ce qu'ils sont compatibles? Bien sûr. Конечно. En fait, quand je vous ai Между parlé ними du, должно быть какое-то время. je vous ai parlé du Natura Green, Я вам говорил о Natura Green, je vous ai parlé du Natura Blue Natura Blue et je vous ai parlé du Natura и Gold. Natura Gold, я вам рассказала. Les scientifiques appellent ça le trio gagnant. И научные сотрудники наши называют это тройка призеров. Ils m'ont expliqué ça d'une manière simple parce que je ne suis pas un grand scientifique. Они мне объяснили, как это работает, но простыми словами, потому что сам я не научный работник. Ils m'ont dit c'est comme une Porsche. Они говорят мне, это как Porsche. Dans une Porsche, il y a le bleu dans le radiateur, c'est le Natura Blue, c'est pour pas que ça chauffe. В Porsche, к примеру, в моторе спереди, да, это будет Natura Blue. То Le есть, Natura Gold, c'est comme l'huile, c'est dans le moteur, c'est pour pas que ça ait des inflammations. то есть Natura Gold это как масло, которое нужно, чтобы охлаждало, чтобы не воспалялось. Et le Natura Green, c'est le nutriment, c'est le carburant. И Natura Green это как бензин, который мы наливаем, то есть как горючее, топливо. On a besoin des trois. И поэтому мы тоже нам нуждаемся в трех On ne продуктах. peut pas les mélanger, Мы не можем их mais on a besoin des trois. заменять друг другом. Нам нужно три. Et le plus Ну important, не c'est... подряд, наверное, какое-то время между Il faut attendre un приемами certain должно. temps entre les deux. Non, non, c'est juste pas... Non, non, Нет, vous pouvez les нет. prendre à la suite. Vous pouvez prendre le bleu, après le vert, après le jaune, pour en prendre un le matin, un le midi, un le soir, ça n'a aucune importance. Можете сразу голубой, зеленый, желтый выпить. Можете один утром, один днем, За один одну вечером. куркуму вам низкий поклон. Un grand Да. merci à vous. Потому что у меня друзья во Вьетнаме, и Спасибо. вот коленки вообще встать не могла, вот вообще хожу хромаю. Они говорят, пей золотое молоко, свари чуть-чуть куркумы, молоко на ночь. А Вьетнам, На следующий день перестала боль. Три дня вообще боли нет. Они говорят, пить месяц. Но судя по вашему рассказу, что она не усваивается, а вы сделали такую технологию. Mes amis m'ont dit, mes amis de Vietnam m'ont conseillé de boire de lait argenté, donc ça veut dire du lait avec du curcuma. То Et это moi, je prenais вообще pendant un certain temps, будет et moi, j'avais продаваться plus на mal ура, ici. да. Mais après l'information que vous avez dit, qu'il n'y a que 1 ou 3% qui est assimilé, donc ça veut dire, je peux imaginer... Если вот учесть, это что еще куркума это мощный антипаразитарный эффект. Et on va prendre en Потому что колени considération болят, le это fait значит que паразиты. curcuma, А она c'est un моментально puissant гонит, это antiparasitaire. очень хорошо. Prenez le Natura Gold en 2 semaines. И пить 2 недели Fini. Natura Gold, и уже вот с этой проблемой у нас закончена. Et tant qu'on n'a pas essayé, on ne comprend pas. И пока мы сами на себе не проверим, мы этого не понимаем. Конечно. Et si vous, Bien testez, sûr, bien et sûr. si vous essayez, Но я recevez кофе l'eau, с молоком пью, а добавляю куркуму. Moi, quand je bois du То есть café каждый avec день. du lait, И moi, у меня je благодаря rajoute этому я du хожу curcuma. спокойно. Parce que c'est grâce à ça que je peux marcher Я encore теперь, avec mes конечно, больше articulations. буду пить. Et bien sûr, évidemment, je vais commander ça maintenant. bon, le lait, c'est pas ce qui est meilleur. Ну, молоко это не самое лучшее, что можно пить. Je vous remercie de votre attention. Я Passez une excellente благодарю soirée. вас за ваше Voyez, внимание. Проводите Voyez хороший, avec les gens. прекрасный вечер. voyez avec les gens qui vous ont invités pour avoir plus d'informations, allez voir sur Internet, allez vérifier ça et ayez une longue vie. Profitez bien. Parce que souvent on dit, moi je me déplace partout, on me dit souvent, ouais, mais le temps c'est de l'argent. И вы обратитесь к тем, кто вас пригласил, пусть дадут вам больше информации. И запомните, что время есть деньги. И везде, где я путешествую, мне говорят, да, ну время ценно. Moi ce que j'ai appris, c'est le temps, И то, что я усвоила для себя, что время c'est tout ce qui nous reste. это вообще все, что нам осталось. On sait quand ça démarre, И мы знаем, когда все on ne sait pas quand начинается. ça finit. И мы не знаем, когда это Une vie en закончится. général, c'est 30 000 matins. И наша жизнь состоит из 30 тысяч утр. Vérifiez, Проверьте, prenez votre âge, посмотрите ваш возраст multipliez par 365, и умножьте на 365. soustrayez ça de 30 000, И уберите оттуда, отнимите оттуда 30 тысяч, voyez ce qui vous reste comme matin. и
и посмотрите, сколько утр вам осталось. Profitez de chaque jour. И наслаждайтесь каждым днем. À bientôt. И Bonne до soirée. скорого. До свидания. Спасибо. Спасибо. Et pour